Кайсын Шуваевич Кулиев. Когда на меня навалилась беда, и шел я по отчему краю, отдай свою боль мне, сказала вода, по горному склону стекая. Сказала мне высь, обернись к небесам, и в сердце растает тревога. Спокойно иди, я тебя не предам. Тихонько шуршала дорога. Взгляни на мои голубые снега, чуть слышно гора мне шептала. Приляг на траву, поманили луга, прилег я, и легче мне стало. И стало все просто, и понял я вдруг, иного не надо мне рая, а только б дорога, да речка, да луг, да небо родимого края.